Я же рассказывал, по-моему, и читал стишки на один из дней рождения, много лет назад, я писал себе стихотворение «Подражение великим» с оригинальным названием «Памятник». Я обошел все континенты света, а город мой все тот же, с давних пор. Там девочка, склоняясь у парапета, рисует мост, решетку и собор. За меня трамвай и чаек заглушая, качает отражение вода, а я умру, и часть меня большая не бежит от тлена никуда. Моих стихов недолговечен срок, бессмертия мне не дали глаголы, ни громкий, ни запомнившийся голос сопрут с кассет, предпочитая рок, прошу иного у грядущих дней. Другая мне нужна, Господня, милость, чтобы одна из песен сохранилась там общей, безымянной, не моей, чтобы в глухой, таежной стороне у дымного костра или под крышей ее бы пели голос мой, не слыша и ничего не зная обо мне.